Здравствуйте, дорогие рукодельницы! Я рада вас вновь видеть на своем канале. Сегодня мы с вами свяжем очень красивый и в то же время невероятно простой узорчик крючком. Я буду использовать 3 цвета пряжи, но можно брать 2 или больше. В принципе, можно вязать и однотонный, но мне кажется, этот узор для однотонного не особо подойдет. Также мне будет нужен крючок, который подходит к размеру моей пряжи. Это крючок 2,5. Начинаем наше вязание с набора воздушной цепочки. Провязываем первую петлю, она у нас будет считаться первой рабочей, и дальше вяжем столько воздушных петелек, сколько нам необходимо для нашего изделия. Самое главное, чтобы наша цепочка была кратно 3. Итак, вот мы с вами провязали цепочку кратную 3. Теперь будем вязать первый ряд столбиками без накида. Первую петлю мы пропускаем, начинаем вязать во вторую. Вяжем столбик без накида. Следующую петельку точно так же, столбик без накида. И до конца ряда мы провязываем столбики без накида. Провязали ряд столбиками без накида. И теперь будем вязать еще один ряд столбиками без накида. Провязываем одну воздушную, разворачиваем вязание и в первый столбик под 2 стеночки петли провязываем столбик без накида. И по такому принципу вяжем весь этот ряд. Так, вот у нас 2 ряда провязанных столбиками без накида. Теперь нужно поменять нить. Берем новый цвет и вытягиваем ниточку через нашу петельку. Провязываем одну воздушную, поворачиваем вязание и в первый столбик провязываем столбик без накида. А теперь смотрите, будем с вами ориентироваться не по верхним петлям, а по вот этим вот дырочкам, которые у нас на ряд ниже получились. То есть вот первый столбик, вот под ним первая дырочка, вот второй столбик, под ним вторая, третья и так далее. То есть, ну, грубо говоря, если ориентироваться по верхним, то нам нужно отсчитывать будет до 3 петли. То есть мы будем считать первая, вторая, третья. Но так как нам нужно будет опускаться на ряд ниже, я предлагаю вам считать по нижнему ряду. То есть вот первая дырочка, вторая, третья. Она соответствует третьей воздушной, вернее, третьей петельке вот этого ряда. Провязываем в нее столбик без накида, но вот таким образом вытягиваем петлю и провязываем. И теперь, вот видите, вот здесь вот у нас была провязана петля на ряд ниже, а вот эта петелька, которая соответствует ей же, но только в верхнем ряду. И вот в нее мы вяжем столбик без накида. Теперь возвращаемся в эту же точку и вытаскиваем опять длинную ниточку и провязываем. И опять отсчитываем либо 3 петли отсюда и опускаемся на ряд ниже. То есть первая, вторая, третья, и вот там, где третья, вкалываем на ряд ниже. Либо же считаем по первому ряду. Первая дырочка, вторая, третья. И в нее вытягиваем столбик без накида. Поднимаемся на ряд выше. Вот сюда мы вязали, и на ряд выше в эту же петельку провязываем столбик без накида. Дальше вновь возвращаемся вот сюда, в эту точку, и вытаскиваем длинную петельку, провязываем столбик без накида. Давайте еще раз провяжем вместе. Считаем либо 1, 2, 3 петля и опускаемся на ряд ниже, либо же считаем по этому ряду, по нижнему. Первая дырочка, вторая, третья, и в третью вкалываем крючок, вытаскиваем длинную ниточку, провязываем. Теперь поднимаемся на ряд выше и в эту же петлю, но которая вот у нас идет на ряд выше, вяжем столбик без накида. Опять возвращаемся назад на ряд ниже и вытягиваем длинную петельку и провязываем столбик без накида. И по такому принципу мы должны провязать с вами до конца ряда. В
конце ряда у нас осталась одна свободная петля, и ее мы провязываем столбиком без накида, точно так же, как начинали вязание. Следующий ряд начинаем с воздушной петли, разворачиваем вязание и теперь провязываем ряд столбиками без накида. В первый столбик вяжем столбик без накида, дальше во второй и так далее. То есть в каждую петельку под 2 стеночки петли мы провязываем по столбику без накида. Дошли мы с вами до конца ряда и берем новый цвет. Протягиваем петельку. Дальше вяжем одну воздушную, разворачиваем вязание. В первый столбик вяжем столбик без накида. Теперь смотрите, находим с вами, вот видите, у нас были длинные петельки, а вот это вот коротенькая. И вот в эту коротенькую, вот сюда, вот в эту петельку мы должны с вами сейчас провязать. Заводим крючок, вытаскиваем ниточку и делаем ее длинненькой. Провязываем столбик без накида. Теперь над вот этой вот петлей, там где мы, вот видите, сюда мы вкалывали, поднимаемся выше, вот петелька, которая на ряд выше ей принадлежит. В нее вяжем столбик без накида. Возвращаемся опять на ряд ниже, вытаскиваем и провязываем столбик без накида. Узор начинает повторяться, только тогда мы с вами вязали именно в петельке, вернее воздушные столбики без накида точнее, а сейчас мы с вами вяжем в тот же столбик без накида, но который уже расположен между двумя вытянутыми вот такими вот столбиками. Опять находим с вами вот вытянутая петелька вторая, а вот между ними маленькая. В эту маленькую мы вкалываем крючок, вытаскиваем ниточку и провязываем. И теперь вот эта петелька, поднимаемся на ряд выше, провязываем столбик без накида в нее. Опять опускаемся вниз и вытягиваем длинную петельку. Все, по такому принципу мы с вами будем вязать до конца этого ряда. Вновь находим вот наша петелька посерединке между двумя вытянутыми петлями, захватываем ниточку, провязываем длинную петлю, поднимаемся на ряд выше от этой петли, столбик без накида, маленький, опускаемся опять на ряд ниже и вытягиваем большой столбик. Провязываем так до конца ряда. Дошли до конца ряда и опять-таки не забываем в последнюю петельку провязать столбик без накида. Дальше смотрите, у нас начинается повтор узора. То есть после вот таких вот вытянутых петелек, точно так же, как и в желтом цвете, мы с вами должны провязать ряд столбиками без накида. То есть мы провязываем воздушную, поворачиваем вязание и начиная с первого столбика вяжем столбики без накида до конца ряда. Дошли мы с вами до конца ряда, и теперь вновь у нас начинается повтор ряда там, где были вытянутые петли. Вытянутые длинные, точнее, столбики наши. Меняем цвет. Давайте еще раз вместе с вами его провяжем. Провязываем одну воздушную, разворачиваем вязание. В первый столбик делаем столбик без накида. А дальше находим с вами вот раз вытянутая петля, два, а между ними маленький столбик без накида. Вот он. И в него вкалываем крючок, вытаскиваем длинную петельку и провязываем столбик без накида. Теперь от него поднимаемся вверх и в верхний ряд вяжем столбик без накида. Опять опускаемся вниз и провязываем столбик без накида. Узор повторяется опять. Находим наш вот этот вот маленький столбик между двумя вытянутыми петлями этими большими. И в него провязываем длинный столбик без накида. Поднимаемся на ряд выше, провязываем столбик без накида в тот столбик, который находится над ним в этой петельке. И опять опускаемся на ряд ниже, вытаскиваем длинную петлю и провязываем. Таким образом вяжем этот ряд до конца. И после этого ряда у нас опять идет повтор. Мы с вами провязываем
столбики без накида зеленым цветом, потом меняем цвет и начинаем вязать ряд с вытянутыми петлями. То есть у нас чередуется всего два ряда, вернее, повторяются всего два ряда. То есть ряд с столбиками без накида, ряд с вытянутыми петлями и так далее. Провязываем так столько рядов, сколько нам нужно. И вот такой вот интересный узорчик получается, если провязать большее количество рядов. На этом мой мастер-класс подошел к концу. Если он вам понравился, тогда поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий и не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали. Ну а я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока.